сложный период. Вы помните, когда совсем недавно, после распада Советского Союза, когда образовался вакуум, и когда вот это, к сожалению, мы констатируем, что даже попытка бесового племени была взять верх, разрушить наш межконфессиональный мир, вот разрушить ту нашу историю, те наши традиции, когда мы всегда отличались, что у нас тысячелетняя история, что мы самая большая наша сила в многонациональности, многоконфессиональности. И вот это самое главное, не оружие, не ракеты, а именно вот это согласие. И в тот период я помню, что вы поддержали и закон о реабилитации репрессированных народов. Мы все, не дожидаясь, чтобы кто-то со стороны нас упрекал, мы все осудили тот и тоталитарный режим, и те гонения по отношению к людям, и к отдельным личностям, и к религии. Вы поддержали тот период, когда восстанавливалась ингушская государственность. Мы вам очень благодарны. Но я хотел бы тоже, в свою очередь, сердечно поблагодарить вас за то, что вы вносите для межнационального, межрелигиозного мира в своей республике. Не так уже много сегодня русскоязычного осталось населения, но вы призываете возвращаться русскоязычных, чтобы поддерживался бы и дальше межнациональный и межрелигиозный мир. По поручению многонационального народа Ингушетии указ за выдающийся вклад в восстановление исторической справедливости по реабилитации ингушского народа и развитие его государственности, обеспечение прав и свобод человека, укрепление мира и согласия между народами, наградить орденом за заслуги Алексия II, патриарха Московской и всей Руси, ну и президента Ингушетии. Это с огромной радостью было воспринято в Ингушетии, и я с огромной радостью хочу вот эту миссию исполнить по поручению народа. Вот сама награда. Уважаемый Марат Магомедович, я сердечно благодарю вас за ту честь, которой вы удостаиваете меня. Считаю, что во многом это и аванс, потому что не так много я сделал для ингушского народа, но в своей деятельности в очень нелегкий период для России за 15 лет своего патриаршего служения я всегда старался направить свои усилия на сохранение нравственного здоровья общества. Это наша общая задача межнационального согласия, межрелигиозного согласия, сотрудничества, взаимопонимания, чтобы преодолеть те негативные последствия, которые иногда провоцируются извне. Потому что наши народы, они на протяжении веков жили вместе и являли пример доброго согласия и сотрудничества. И вот это сотрудничество надо продолжать, и все мы в этом отношении должны служить и будем служить